Всем доброго времени суток, меня зовут Андрей, канал Игромир. Сегодня я вам покажу, как сделать печку. Сейчас только найдем подходящую местность. Вот здесь вот. Давайте снег уберем. Так вот, нам понадобится... Так, где он? Вот он, адский камень. Так вот, куда? Вот сюда. Ну ладно, давайте так, вот сюда. Здесь, да елки-палки. Здесь поломаем. Да елки, подожди, сейчас. Уже поставим. Так вот. Дальше нам надо вот так вот сделать. Так вот. Потом так вот. Смотрите, вот здесь вот достаем. Так, нет, не так, подождите. Вот так вот. Да, вот так вот. В 3 блока, обратите внимание. Вот так вот, смотрите, вот. Вот видите, вот вниз прокопали, вот 1, 2, 3. Вот так вот. Берем, вот это можем убрать. Берем каменную плиту, ну или какую вы хотите, но я возьму кирпичную. Вот так вот, ну для красоты просто. Так вот. И здесь надо их поставить. Берем огниво. Так, я не помню, где оно. А вот оно, да. Ой, куда? И поджигаем. Вот оно пошло. Но сейчас это еще не конец. Нам надо еще доделать кое-что для красоты. Берем железные прутья и ставим их вот так вот. Вот так вот. Ой. Подождите. Забыла же не взять. Ну и все. Вот и все. Как делать печку? Призрачный гонщик. Но для безопасности я вам рекомендую лучше поставить каменную плиту. Вот так вот. И плюс еще вам вот так вот. Сейчас, подождите. Вот так вот. Ну, для безопасности. Или просто так вот. Ну, как вы хотите. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Комментируйте видео. Ждите новых видео. Я Андрей, канал Игромир. Всем пока.